Возвращение назад было тяжелым. Едва переставлял лыжи в снегу по глухим просторам тайги, в которой не отмечено чужой лыжне. Знал, что вернется в пустые стены. Там никто не ждет, отец и братья не придут. Также и он не сможет вернуться к людям, в родной дом, к любимой девушке. Единственная живая душа, друг и помощница — собака. Чувствуя его настроение, с опущенным хвостом елка понуро плелась сзади по лыжне, а придя в зимовье, тихо проскользнула под нары. Когда он, усевшись на чурку напротив печи, горько плакал, осторожно вышла к нему слизывать языком катившиеся слезы. С веселым посвистом встревоженной синицы пришла весна. Необычным голосом, подобным ширканью двухручной пилы, заиграли на осиновой горке краснобровые глухари. Будто упавшая на пол кастрюля кликнул гортанным призывом черный ворон. В недалеком распадке по ночам затявкала лисица. Тяжело, ступая по крепкому насту в поисках молодой зелени, не таясь, прошагал старый медведь. Ухнул на руке просевший от тепла снег, заскрипела на ветру за избой старая оттаившая пихта. На проталине у ручья проклюнулся первый подснежник. Воздух наполнился свежестью таявшего снега, соком земли, сырым деревом на крыше избушки, смольем деревьев. С переменой времени года постепенно изменилось в лучшую сторону настроение Яниса. Ушли в прошлое длинные зимние ночи, морозные метельные дни. За плечами остались сотни километров лыжни по путикам. Сплошными мозолями загрубели от топора и лопаты ладони. Стали притупляться неприятные воспоминания от того, как, схватив себя за волосы, выл волком от тоски и одиночества. Проснувшись однажды утром, посмотрел в окно, увидел оттаивший клочок земли. Небольшая поляна между деревьев на солнцепёке подтолкнула к действиям. Длинными, долгими зимними вечерами, думая о том, как ему дальше жить, понимал, что очень скоро запасам продовольствия придет конец. Как ни старался урезать норму круп, сахара, соли, они исчезали с неумолимым постоянством. В большой котомке, куда матушка и сестра накладывали продукты, оставалось всего понемногу, 5-я часть. На лабазе со старых времен лежало много припасов, но парень их не трогал, оставляя на будущее. В основном питался мясом и рыбой. Знал, что без муки и круп, и картошки жить тяжело. Когда осенью его второпях собирали в дорогу, Зента накидала в котомку ведро картошки. Тогда брат был сердит на сестру, теперь благодарен. Осенью, в ожидании отца и братьев, Янис не жалел клубни, ел в волю, думал, что привезут на лошади столько, что, как всегда, останется, придется выкидывать. Сейчас от тех запасов осталось всего 3 картофелины, что случайно закатились под нарами, в угол не замерзли. Он обнаружил их зимой, хранил в тепле и теперь хотел посадить на поляне за избушкой. Сложнее было с крупами. Как ни старался экономить муку, она была не бесконечна. Пересмотрев продукты на лабазе, Янис подсчитал, что если будут печь в неделю по 3 лепешки, в лучшем случае муки хватит до осени. Пшеницы не было. Перебирая мешки, нашел в одном из них несколько горстей овса. Отец брал для лошадей в тайгу. Внимательно просматривая его, Янис заметил несколько пшеничных зерен. Это были первые семена, которые могли хоть немного разнообразить стол таежного отшельника. Землю для посадки послужила поляна за зимовьем. 2 недели ушло на то, чтобы свалить заслоняющий свет деревья, выкорчевать пеньки и корни, убрать камни, перекопать участок. Старался перебрать руками каждую горсть земли, отделяя лишнюю траву и сорняки. В итоге остался доволен работой, но с посадкой не торопился. Дождался полного схода снега и тепла. Огород получился небольшой, 10 шагов в длину, 15 в ширину. На нем поместились 12 лунок картошки. Каждый из 3 клубней разрезал на 4 части. Остальное место занял овес. Сбоку, на самом светлом, доступном солнечным лучам месте, посеял 23 зерна пшеницы.
Довольный работой парнишка стал ждать результата своей деятельности. Теперь Янису приходилось экономить во всем. Прежде всего на спичках и керосине. Чтобы не разводить огонь в печи лишний раз, оставшиеся угли накрывал длинной чашкой. Без доступа воздуха они долго тлели, поэтому разжечь глинобитку было легко. Для дальних походов использовался небольшой толстостенный горшок. Охотник накладывал в него угли, плотно закрывал крышкой и носил с собой в котомке. На привале развести костер не составляло труда. Керосина осталось мало, на 2 заправки в лампу. Первая бутылка, которую он принес из дома, опустела. Во второй, на лабазе, оставалось треть топлива. Я не зажигал керосинку в редких исключительных случаях. Освещением в зимовье служили березовые лучины. Третьим и, возможно, главным недостатком являлось отсутствие соли. Ее на лабазе осталось около 10 килограммов. Осенью Янис не пожалел подсолить рыбу и мясо. Надеясь на отца и братьев, он использовал половину запасов. И теперь был недоволен своей щедростью. Добычу можно было хранить в леднике, без нее позволяла минусовая температура. Снова пообещав себе быть еще экономнее, парень решил не подсаливать на рогатой седловине солонец, как это делал отец в прошлом году. Каждую весну они привозили на лошадях 2-3 пуда. Один забивали в землю, привлекая лосей, остатки уходили на рыбу и добытого зверя. Добывать весной сахатого на солнце Янис не стал, незачем. В леднике хранилась еще половина туши прошлогоднего зверя и около 30 килограммов рыбы. Сходив однажды на рогатую седловину, юноша убедился, насколько активно лоси ходят на солонец. Ему не стоило труда в тот же вечер добыть одного из них, но решил оставить охоту до осени. Больше всего думал о хлебе. Муки оставалось не так много, килограммов 5-6, полмешка сухарей. Он пек на сковороде 3 большие лепешки раз в неделю. Этого хватало для полного насыщения, но делать нечего. При таком пайке муки едва ли могло хватить до осени. Чтобы как-то растянуть запасы, с начала лета стал печь по 2 лепешки. Надеялся на урожай зерновых и что посаженного овса хватит на долгую холодную зиму. Кончались жир и сало. Стоило подумать, чем их заменить. Рыбий жир заменял домашние продукты, но все же этого было недостаточно. Сожалел, что когда осенью свежевал лося, внутреннее сало отдавал собаке. Жалкие остатки круп в мешочках брал и добавлял в супы редко, да и то понемногу, 2-3 ложки. Рис, пшено и перловка таяли на глазах, и взять их негде. Все же Янис не седовал на судьбу. Он мог продолжить свое существование, несмотря ни на что. Ежедневные заботы в некоторой степени притушили чувство одиночества. Увлекая себя работой с утра до вечера, старался не думать о том, что происходит дома. Не томился ожиданием, что кто-то придет к нему. Уходя из зимовья надолго, не оставлял записки родным. Понимал, что это ни к чему. Он много, часто надолго и далеко уходил по тайге. На отдельные путешествия затрачивал по 5-6 дней. Излазил всю округу, стараясь найти людей, но поиски не дали результата. Было несколько случаев, когда на берегу рыбной реки молодой охотник находил свежие кострища. Кто-то из рыбаков на лодках останавливался для ночевки или трапезы. Однако увидеть их воочию не представлялся случай, а выйти в деревню так и не решался. Боялся.